Приветик, друзья. Гуляем с Леной в лесу. Вот это решил подснять, короче. Ну, просто коротенькое видео, но что. Вот и Лена сейчас привет вам передаст. Приветик, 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 приветик. Всем. хорошего выходного вам дня всем. Что, идем туда тогда, да? Красота какая, листопад, видите, друзья? Сосновый лес тут на виноградаре. Грибов нет. Да, грибов нету, короче. Так Вам что, уже туда ну туда. идем, да. Грибов нету, так что, друзья. Зато Может, они свежий, есть, но они под листьями. воздух, Да. красота такая. Самое главное, воздух свежий, здоровье. И все А сегодня еще, нормально. подожди, сегодня день тещи. Здравствуй, теща, друг родной, помоги, мы с тобой не враги. Да, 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 И да. запомни, мы с тобою родня. Вот так. У кого есть тещи, поздравляйте. Да, всем приветик, друзья. Сейчас я себя сниму. Привет, привет. Просто я переднюю камеру не... А, меня сейчас передняя, не фронтальная, передняя камера. Так что всем по привету, друзья. Пишем комментарии, ставим лайки. Короче, подписываемся на мой канал, не забывайте. Туда идем, да? Ладно, друзья, я переключаю камеру, переворачиваю. Какую? Какой лес вот так Да, свежий, тут что ли? вообще офигенно, так люди бегают, короче, вообще. Что, идем туда к церкви? Да. Тут вообще офигенно, люди, вот видите, бегают по... Ну тут вообще... Скандинавской ходьбой многие Да, тут занимаются. дофига, короче. Каждое утро, каждый вечер. Ну еще и многие еще вышли на шашлычок, мы видели, на пикничок. Да. Так что красотища, друзья. Вон Елена. Опа. Все, идем тогда до церкви. Блин, у меня стабилизатора нету на этой камере, как у Лены. У Лены идешь, так вообще не шатается. Там стабилизация офигенная. Ну а что, телефон дорогой. Боже, комар. Комар. Комари еще, да? Да. Или надо идти так медленно-медленно, чтобы не шаталось. Ну что, друзья, я минутки три снял, может сейчас. Так что, друзья, не забывайте подписываться на канал, короче. И ставим пальчики. Не забывайте. Все, друзья, давайте, пока-пока. Хорошего вам дня, короче. Давайте.